Усім глядачам щирі вітання. Теми християнства та сім'ї тісно взаємопов'язані між собою. В Євангелії є багато текстів, присвячених взаємостосункам між чоловіком та дружиною. І тільки там, де в основі лежить жертовна любов, Господь обіцяє гармонію, щастя, взаємопорозуміння. Джерелом таких стосунків є сам Бог. Сьогодні гостем нашої телепередачі є проповідник Олександр Бережний. Раді вітати вас в гостях нашої телепередачі. І запитання вам, Олександре Семеновичу, скажіть, будь ласка, які Божі благословіння, Святе письмо обіцяє, що будуть вилеті на подружні пари? Всі мотиви Бога на основанні Біблії і Євангелії, це благословить. Написано Його благословенні, печалі з собою не приносять. То есть вот эти все сферы жизни семьи, они будут приносить нам радость и удовольствие. Не тягость, не раздоры, а благословение в интимных отношениях, в вопросе рождения наших детей, чтобы они были здоровыми. А потом совместный труд, который Бог уже определит в каком-то жребии, там, где живет территориальный человек. Бог тоже изначально в Библии говорит, благословлю плод скота, Плод шрева, плод землі, діла рук. В этом все комплекс, якщо ми будемо перебувати в світі Божий, і по писанні будемо створювати сім'ю. Не по похотям, а по любві, щоб служить любов'ю друг другу. Яка роль в сім'ї відведена чоловіку? Що він повинен робити, що не повинен робити? Отже, конкретно про чоловічу сторону сімейних стосунків, Євангельське учення говорить о тому, що он голова. но он не имеет права владычествовать, господствовать и быть жестоким, грубым, потому что сам он не сможет ничего сделать. Поэтому Писание, Евангелие говорит, мужья, не будьте суровы к своим женам. Он должен с любовью так сделать, чтобы то, что сам не сможет, помощница поможет, а дальше стать в молитвенном проломе, потому что Бог говорит, если муж суровый, грубый, только своего требует, тогда будет препятствие в молитвах, и от Бога, те благословения, о которых вы задали первый вопрос, они не смогут распространиться на нашу семью. А делать может он все на созидание семьи. И не стоит, не стоит делить там мужская и женская работа. Тут уже семья, она найдет вот эти единомыслия, При Божому благословенні, при такому світі, як от зустріч, у вас в студії, добре просвіщається все. Если Слова Боже, все буде создатися. Всю любую роботу може виконати. Але поняття бути головою, воно досить обширне. Ви можете трішки деталізувати оце главенство чоловіка в контексті Божого задуму сім'ї? Я думаю, що здесь правильно розсудити вопрос так. Треба обов'язково вести совет. обязательно вести совет. Почему Бог, заканчивая Старый Завет, Он, вы знаете, уделил внимание такому обличительному слову через пророка Малахию. Говорит, я был свидетелем между тобою и женой юности. Вторая глава. Но говорит, что произошло? Потеряна связь с Богом, что бо ты стал вероломный. Не Бог изменился, характер Бога не поменялся. А человек стал вероломный. И когда он надмивается, в своей команде. Не ждет просто совета. Решающее слово за ним. Конечная. Точка. Но совет должен быть. И если не произойдет этого, тогда Бог говорит, я не могу принимать умностивительные жертвы из рук ваших. А причина? Вы скажете, за что? 14 стих 2 главы. «За то, что Господь был свидетелем между тобою, женой и юности твоей, против которой ты поступил вероломно, между тем, как она подруга твоя и законная жена твоя». И умывала слезьми жертвовник. Это мать на увазе? Да. А если мы пренебрегли, жена будет плакать под этим жестоким кулаком. Власть, она не должна жестокостью проявиться, а в согласии – І Бог обличає, ти перестав советоватися, а вона законна жена і подруга. Люди, создавши сім'ю, должны понимать, они служат любов'ю, чтобы щасливим сделать спутника своей жизни, а не только командовать. В прийнятті рішень, можливо, якесь головенство, а в стосунках довіра, дружба і рада, як ви кажете. Обов'язково, обов'язково на наш совет. Тоді яка роль дружині відведена, коли чоловік ось такий голова, як про це говорить Святе Письмо? Точно так участвувати в совєті. Угу. І, і вона має теж багато мудрості. І Біблія не уничтожує служення її, а вона – сонаслідниця благодатної життя. Але її задача в цьому совєті – дождатися конкретного відповіду главенствуючої точки. Добре, пішов в магазин, Не нравится мне вот это, вот это большое кресло. Не нравится. Жена говорит, ну, мне нравится, но не требует. Говорит, нет, только купи там. -то». Нет. Она ходила, ходила, посмотрела 10 вариантов. И все сказала с любовью. Это красиво, это красиво. Ему же говорит, слушай, ты знаешь, вот то первое тебе самое больше понравилось. Он увидит эту любовь. Он увидит ее сердечко застучиться, потому что это нити у не особенные. И все, она свое мнение сказала, но дождалась момента, пока Бог произвел работу. Все, сердечко мужа раз в унисон. Добре було б, якби так в ідеалі все ставалося в наших сім'ях, але на жаль, ми спостерігаємо картину, де порушені стосунки з Богом, і хтось один із подружньої пари не на своєму місці. Як тоді другій половинці себе поводити? Наприклад, коли чоловік дійсно є жорстоким якихось відношеннях чи навпаки, дружина непослушна на амбіціях, в своїх незрозумілих нікому емоціях. я думаю, мы должны понять характер Бога. Смотрите, Он говорит, «Иго мое благо и бремя мое легко». Но мы зачастую надеемся на себя. И тогда мы надрываемся. Вот смотрите, я прочитаю один стих. Один буквально стих 1 Коринфянам, 7 глава, касательно этих бесед, 14 стих. Ибо неверующий муж освящается женою верующей, и жена неверующая освящается мужем верующим. Иначе дети ваши были бы нечисты, а теперь святы. Успех наш в молитвах к Богу, там, где муж не понимает, мы начинаем жаловаться Верховному Судье. Господь, от престола слава расположи эту любимую мою. Коснись сердечко. А жена в саму свою очередь. Боже, освети наш дом. И снова сели на совет. И пришел ответ. Освящение. Муж еще неверующий, Но мы имеем жребий совместной жизни семейной. И мы должны в жизни сходить. Может быть, где-то и какой-то период времени. Но говорю все время Богу. Жалуюсь туда. Боже, от престола благ. Престол благ. У него совет мира. Чи можна сказати, якщо щось навіть не дополучають того, що має людина отримувати від сім'ї, так само надіятися на Бога, що він це компенсує в якійсь іншій формі? Сфері. Які сфері. Е, Обов'язково, друзі мої, ми не можемо бути совершенними, і все, що на землі не буває совершенне, бо ми на території врага душ чоловічих. І тут є закони. Вони і в законі плоті, вони проти духу. Вот там есть похоти, страсти. И в кого-то больше, и в кого-то меньше. Из-за это попадают под осквернение дети. Увидели недостойное поведение родителей. Нецеломудренное поведение родителей. И они уже соблазнились. И если мы сегодня не поймем, что нам надо вот там черпать силу, там сила наша у Бога, молитва. Зараз сьогодні в світі дуже поширено говорити про рівність гендерну, рівність в соціальній сфері, на рівні керівництва в державі і так далі. Що Бог говорить про рівність в сім'ї? З перших страниць Біблії, з перших браків, які створювалися, і по е, Старий Завіт, е, основа брака, брак де буде будічесті і ложені Но При всем этом мнение берется и мужчина, и женщина. Многие годы говорили, что пренебрегают женский, как бы личность, что она была пренебрежена. Но если мы посмотрим даже вот с 24 бытия, если посмотреть у Библию с 24 бытия, то сошлись, разобрались родственники, с народа Божьего взяли, а потом задали вопрос кому. Вот смотрите, 24 бытия, один стих. 57. -й. Они сказали, призовем девицу и спросим, что она скажет. 58 стих. И призвали Ревеку и сказали ей, пойдешь ли с этим человеком. Она сказала, пойду. Это был обман, что пренебрегается женщина. И мы признаем создание семьи при взаимы, взаимных отношениях. Но совет должен быть и понимать главенство. Главенство мужа. Будет совет, будет устройство. А якщо, наприклад, в чомусь жінка не має згоди до якогось сімейного спільного питання, варто чоловіку витримати ось цю паузу, поки буде дійсно одностайність думок? Обов'язково. Для, для обоїх, для обоїх Ждать от цей період любов'ю служа. і розуміти, що ми не ідеальні. А я попросив помощницю, бо я борщ не вмію варити. Я можу тільки воду варити, можуть яїчницю приготувати. А она может больше, уникальная или плов, да? Но я могу же тоже поучиться, когда она заболеет, когда помочь в каких-то других сферах. Она может корову дарить, но я же могу дарить корову. -то. Mm -hmm. То есть мы должны понять, что есть обстоятельства. Есть, к примеру, поломал я колено в 95-м году. И приехал инвалид, а 12 детей. Я говорю, Олечка, доктор сказал, буду инвалидом. Иди на курсы водителя. А я привез ее с десятым домой. И она пошла и училась. И выучилась, получила права. Когда я лежал поломанной ногой в гипсе, дети вокруг, но при всем том пришли к согласию. И бесспорно все пришло. И слава Господу. В основі благословенних стосунків сімейних лежить любов жертовна, так як і навчає святе письмо. Але коли все-таки одна людина хоче домінувати і користуватись любов'ю іншої, як не виснажитися, як це витерпіти, де взяти стільки сили, щоб ну не, не надломатися і, як то кажуть, не зірватися, можливо, таке некоректне слово, правильно, але воно трапляється. Правильно Ви говорите. діло в тому, що дійсно ми можемо подарватися. И, к сожалению, и к стыду нашим, даже в протестантских церквях, среди которых я проповедую и провожу эти семинары, как там конференции, семейные беседы, я встречаюсь с многими сестрами, женами, которые плачут, надорвавшись. Не получили отдачи. Или встретились люди коростолюбивые, которые действительно хотят только жить для своего удовольствия. Человеки. Человеки. Есть выход еще – Усилить молитву, поскріпить її постами. Mm -hmm. Ви скажете, діти, не вистачає сил. Але в церкві Божій, много Сусидов, много членів, знайдете себе молитвенника, знайдіте себе, хто тебе пойметь і підтримує тебе в молитві, щоб віддати Богу, самі не зможемо прийти до совершенства. Ви можете сказати, що для людини віруючої вихід є завжди, як как би бы важко їй не було. В церкві Божій завжди знайдуться люди, які приймуть. И будут сострадать, и будут молиться. Может и материально, но это не столь важно. Сильно то, что придет мир Божий. При благословении, он превыше разума, человек успокоится, нервная система успокоится, и придет мир на всю семью, и будет взаимопонимание, и через время восстановится и муж. якщо це стосується може або жінки. Олександре Семеновичу, що б ви могли порадити, коли приходить таке поняття, як втрачені почуття? Можливо, люди втомилися один від одного, як кажуть, або не зійшлися характерами, або ж прожили якийсь період часу. Кажуть, ми вже не в тому віці, що була якась романтична атмосфера, і тоді приходить таке розхолодження, і ну на жаль, часто закінчується розлученням. Що б ви могли порадити? К сожалению, эта статистика увеличивается в просто церквях. Да. И раньше мы об этом не могли говорить, но я встречаюсь с этой статистикой со слезами на глазах. Друзья мои дорогие, худые сообщества развращают добрые нравы. Эта информация сегодняшнего времени, она пришла на разрушение семей библейского принципа. Если мы не станем на стражу наших семей, опустим руки, но вам, женскому полу, вам дано великий приоритет. За вас написано, сестрички, что мудрая жена устрояет дом. Просите мудрости, Бог даст мудрости, и ваши чувства возгорятся. Надорванные нити, они восстановятся, они пройдет настройкой, заиграет все снова в романтических отношениях. Если Бог сочетал, человек пусть не различает, не допускает мысли. И если только это у него получится, неважно, муж станет в защиту, жена, но надо пойти на этот путь созидания. Не надо говорить, не сочли с характерами. И Христу задавали вопрос. Так вот там сколько было жен? Как быть? Что как в Царстве Божьем? И разводное письмо Моисей давал. Христос сказал конкретно по жестокосердию вашему. Проблема в людине. В нас проблема стала. В нашем обществе. В наших сегодня законах, которые принимаются по всему миру. Однополые браки, извращения, неестественное употребление женского пола. Похоти насколько начали доминировать, можно сказать что люди не видят вот этих душевных качеств и не стремятся восстановить надорванные, а наоборот разлагается общество, к сожалению, к стыду нашему. Давайте ще трішки поговоримо про тих, хто планує вступити в сімейні стосунки, як відчути готовність до цього важливого кроку, так, щоб не шкодувати, та щоб дійсно не зранити друге серце, яке Бог тобі посилає в життя. Отже, ну, кілька таких важливих моментів. Но основою євангельського учення, которым я старался создать сім'ю. то стоит брак, да будет честен не не порочно Снова не по похотям, ошибка нашего сегодняшнего общества. Найти себе того, кто будет удовлетворять все потребности и в интимной сфере, и в быту. А я кофе жду на постели. С первой брачной ночи и все. Нет, друзья мои, цель библейская. Если поймет молодое поколение, что я беру себе спутника жизни, чтобы любовью ему послужить, Любовью после, а та в свою очередь понимает, тогда будет не страшно следующий библейский принцип вопрос где-то рождений. Плодитесь и размножайтесь. Он будет не страшен. И это будет защита для здоровых детей. Если не хватит веры, а только корыстолюбивые Тогда попадают и дети под поражение, и болезни разные, и страшная эпидемия спит накрыла весь мир. І за неправильних отношень і неправильного розуміння створення сім'ї. Чувство, сердечко, воно подсказує. Нехай що, влюбився все. Ви, як багатодітний батько, можете порадити сім'ям, які бояться, можливо, народжувати дітей через економічний стан в тих обставин, де вони проживають, зокрема зараз в Україні. Взагалі Бог. Поддерживает, помогает, это возможно, реально, быть счастливым, задоволеним, многодетным. Я очень часто привожу много примеров, имея 8 дочерей и 5 сыновей, и на сегодняшний день 6 созданных, и через месяц у меня будет 7, сень, уже объявили обручение, произошло дочери моей, то я скажу вам, если Бог усматривает для нашей семьи, вот это звено, связующее деторождение, да, если открывается утроба женская, и она способна рождать, то на каждого ребенка есть у Бога план. И в 138-м псалме псалмопевец Давид говорит, в твоей книге написаны все дни, для меня, на меня назначены. Божье определение. В тайне созидаются кости в утробе матери, когда ни одного еще дня нет, а уже в книгу жизни написано. То я понимаю, на все есть Божья воля, не надо этого страшиться, страхи приходят, приходят. Но надо молиться, чтобы Бог дал силы, верою принять закон Божий. Семья создается по любви, не скоростью, не с выгодой, не по расчету, а по любви. Любовью служу, а воздаянием дает Бог награду детей. Награду и принять. Не роптать, где Он взялся, очередной, не конфликтовать мужу. Господи. Помоги принять этот дар от тебя и его дальше уже родить и воспитать. От Бога это все определение. Як реалізувати в сім'ї, зокрема багатодітній Боже призначення щодо конкретної людини? Адже Бог обдарував кожного з нас якимись божими дарунками, і їх треба плід принести в цьому світі і ну послужити ними людям, тобто, щоб не зосередитись тільки на зароблянні грошей, як це в образі чоловіка, чи, наприклад, тільки в вихованні своїх власних дітей, як в образі жінки. Исследуя Писание, мы как раз и видим то, что могут быть вот эти крайности. Человек может быть хорошим служителем. Или, примерно, да? А вот отец никакой. Никакой. Он не смог научить. Мы не должны бросаться с одной крайности в другую. Писание говорит, Бог учит, как отец учит сына, разумному служению. То есть мы должны просматривать все сферы жизни. Для того нужен и совет. И жена зачастую может дать очень мудрый совет. Мы не должны пренебрегать этим советом. Индивидуальность личности. Беда моя. Вот последние шесть. Мне намного труднее воспитывать, чем предыдущие шесть семей созданы. Меньше было информации разрушительного характера. А я думал, например, что я уже научил своих детей. А они-то растут, и познание другое. У меня другое. Но нам надо еще, очень важно, не сделать разрыва между поколениями. Mm -hmm. Вы другие. У вас другая культура. Но при всем том, Евангелие не изменилось, при всем, что у вас будет другая форма одежды, и может быть, вопреки моей логике, какие-то стандарты поменяются. Но я должен вас научить, Евангелие. Mm -hmm. а когда... mm -hmm. Обязательно. А когда ребенок вырастет, и у него будет что-то другое, чем я думал. Он личность, индивидуальная личность. Благословить его. Очень важно еще благословить на дальнейшее создание семьи. Когда мои дети приходят, то ли дочери, то ли сыновья, первое, что мы делаем при создании семьи, стараемся назначать пост и молитвы, усилить этот зов. Боже, благослови! Чтобы эти чувства были не просто похотливые, это были действительно чувства любви на всю жизнь. Вот то, что Бог сочетает, все, человек да не разлучает. Мы не ставим даже на рассуждение вопрос какого-то варианта, а вдруг не сойдемся характерами. Это не входит в, правки, в правила жизни боящегося Бога человека. Все. Если развод, если какая-то мысль пришла, каемся. Боже, от начала ты создал на всю жизнь. Ви багато займаєтеся консультуванням не тільки власних дітей, а їздите по Україні, а також на зарубіжжя. З якими найчастіше проблемами звертаються до вас сімейні люди і, звичайно, вихід із цього. дуже трудно підвести в общем ітог. Але на сьогоднішній день я ділаю ці поїздки з длительними періодами виїзду. конечно, уже мне и нелегко, потому что благодаря тому, что у нас три просвитера, три дьякона, я несу просвитерское служение, и нелегко уже мне в этих поездках, даже в вопросе, что я уже как бы оставляю церковь свою. Но при всем том, э, бывая в разных городах и странах, я вижу как бы тенденцию греха. Очень много пришло содомских грехов, похотей и страстей, о которых Не кожен священник может говорить. Ми, седовласые, нам трудно понять вот эти похоти. Ми раніше були намного ціломудрі, і и и девица і со була Сейчас зараз гріхами фалятся. Приходять на исповідання, що хочеться тебе убежать. Вони не, испов... не каются, а исповедуют. Исповедание и покаяння різні вещи. Но похоть. помыслы. Они очень сильно сегодня просто этими грязными, мутными водами захлестнулся народ. В том числе и протестантские церкви, которые долгое время стояли в этих позициях истины. Что порадить молоди и семьям? Исследуйте Писание, и вы через него будете меньше из вечную. Поменьше ищите информации на всех этих сексуальных сайтах, которые развратные не думайте, что раскрепощенность, как говорит, даст вам свободу и удовольствие вы получите. Очень часто через эти свободы здравомыслящие люди даже медицины говорят, даже оральный, анальный секс говорят. Но это принесло эпидемию спид. Медицина, здравомыслящие даже люди, если не взять евангельские библейские принципы, что женщина должна исполнять естественное употребление. И она прописана жизнь, как в Старом Завете, так и в Новом. Читайте седьмую главу первого послания Коринфлянам. Там за пять стихов полностью апостол Павел описал правильные отношения. Читайте первую главу римлянам с 24 по 29 стих. И вы ясно будете понимать цель семьи, Якою вона должна бути? Якою чистою, щоб не в похотях жити, а жити по любви. Хоче побажати, щоб усі наші глядачі прислухалися до порад людини, практика, яка має благословенну Богом дану сім'ю, родину, і також прослухала вже багато порад е, тих е, висловлювань людей, які приходять з криком і болем душі. Почастіше частіше звертатися до Біблії, частіше шукати поради саме в Слові Божому, в молитві, і тоді великий Бог благословить ваші сім'ї, і ви будете щасливими на тих стосунках, в яких ви зараз знаходитеся.